Котлети, це машина Розгрібаєш вчера і розстановиться сьогоднішній. Віталік, а що це ходиш ти по кімнаті з пустой тарілкою? Та, я я помию. Які в тебе плани на сьогодні? На роботу треба. Не вже на завод устроївся? Мама, який завод? В парк! Ще стоку одиноких тюриць, якщо приходиться по дві сміни в вкалувати. А ти не хочеш в парк з Настією піти погуляти? З Настією? Щас. Це як на рибалку з барабаном іти. Ніякого толку. А тобі в парку все одно нічого не світить. В общем, я йду з тобою. Сиди дома, Парки нас сажали для красивых тюлечек, а не для таких, как ты, Да вот в метро через турникет хотел прыгнуть. Сэкономил две гривны. Ну я же обещал машину, значит куплю. Спасибо, папа! Ти <свят> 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 так це ж получиться, що тепер ми не будемо сіна, а куди ж її ставити? Так все, сьогодні в парк не йду, беру от гол, йду на стройку, візьму пару кирпичей. Зачем? Ти горсуцік включай. Мені тепер гараж надо. Ти що, йдеш воровать? Ти що? Я просто візьму, що плохо лежить. А, Отойди. <свёд> Капец. Папа, отправляет сына воровать. Давай, <свёд> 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 Ясю. Я не поняла, я что, стеклянная? Ты почему со мной не здороваешься? А я не поняла. я Ясю, прозрачный. Ты что со мной не здороваешься? Вообще-то, я обиделась. А я обиделся, что ты обиделся. Да подожди, Наташа. Не, ну если мы собираемся пожениться, то надо ж учиться идти на компромиссы. Извини меня. И за что это ты извиняешься? Mm, um, а за что ты обиделась? За то, что ты врал. Я не врал. Ты врешь, что не врал. Я не вру, что я не врал. Я вру, что все врал. Вообще, мой отец уже запутался. Давай сначала. Да ты... Ой, Виталик, тебе за Наташей не угнаться. Ничего, ничего. У меня скоро буде машина, тогда и подивимся. Тальки за рулем буде точно так же, як тьолочками. Не знаю, що де крутить і не мать. Ну, а як по-другому. стажер? Молоток. Только пришел, уже работаешь? Чего по сроке без сказки ходишь? Извиняйся, я не стажёр. Я Виталик. Да, я на пять минут пришел, не украсть пару кирпичей и домой. С за юмора, молодец, значит, сработаемся. Ну так, давай, иди переодевайся и начнем. Только подождите, что значит сработаемся? Я предупреждаю, что если вы меня заставите работать, то через три часа сами будут умолять, чтобы я пишу домой. Болоток. Пойдем. Работать. Ладно. Скажите, на башенном кране можно покататься? Только я сразу предупреждаю, что я в стройке вообще ничего не понимаю. Я кроме пацанов во дворе вообще ничего не строю. Так, кто такого не Объясняю простым следом языком. Карниз. После этого перед... Тем самым перфоратором. Ешь сверху и донизу. Все. Понял. Ну, только если вы брать... Вы, вы, вы понимаете или нет? Замери тогда будут. Если б... изверху донизу. На кронштейна. А говорил, ничего в не понимаешь. Молоток. Берешь, устанавливаешь ванну и все. Понял? Боже. Богдановна, ты что, тоже ремонт начала делать? с чего ты это взяла? У тебя на морде лица столько штукатурки, что я думала, что с потолка на потолок. Принимай работу. Не понял, что это? Это же экономия. Воду открываете в одной квартире, а дождь принимай. в стояк. Почему? Почему ванну ванную ты в спальне поставил? Это моя находка. Если не задергивать истории на окнах, когда тёлочка принимает душ, радуется весь соседний дом. у нас у строителей есть один закон. Мы стажеров не бьем. Трубы варить умеешь? Вы что тут на стройке трубы варите? Бузе, вам що не вашу їсти? Бузе, ви ще й унітази жарите? Бардака не струйка. Вот туалет. Я бачу. Твоя задача – розвести проводку, вкрутить лампочку. Все понятно. Вкрутить проводку, розвести лампочку. Да шутка, шутка. Это Да сутка, сутка. Это юмор понимать надо. <бирает> <говор> ну и куда его что тут? Угу! Зачем ты это сделал? Ну, просто туалет – это самое посещаемое место в доме. я хочу, чтобы каждое посещение было как праздник. Ты надо мной издеваешься? Честно, да. Ну, что ты Класс. Итак, что стоим, что ждем? Я извиняюсь, я просто замазал вашу рабочую одежду, а тут и стиралка стоит. Что думаешь, не пристирать? Кстати, да у вас пристирали хорошо. Виталик, это не стиралка. Это бетона мешалка. Так а что тут деликатного режима нема? Положи о а Держи строительную пену и задуешь окно. Справишься? Задувать это мое. Так, ну а як воно открывается, кто-то знает вообще тут. Браля, принимай работу. Якийсь, кстати, невкусный у вас пенопласт. Ты что натворила? Ты что натворил? Что такое? Я же просил тебя задуть щели между окном и стеной. Так надо было сказать, задуй щели. Вы сказали, задуй окна строительной пены. Я и задув, что такое? Давай отсюда. Значит так. Во-первых, сейчас не время праздновать мои скромные результаты в строительстве. А во-вторых, Я це то не п'ю, ясно? Yes? <риклад> Та йди ти в сусідню кобиту, встав замок. Хоч з цим-то справишся. Замок? Усі не проблема. <риклад> е, алло, де тут замок? <риклад> Брата, приймай роботу! Тут чим тут недоволен. тим ну, не замок, ну. Шо, Принести це тут. На відювачці, щоб не потерявся. Дануна, а кто тебе ремонт делал? Я что, не казал. Я ж познакомилась со строителем. Это романтика. Я ему дарила любовь. Ты делал мне ремонт. Ой. Ну, яка любовь, такой и ремонт. Спасибо. Нравится? Это что? Це я занял всю квартиру. Ты думаешь, что можно так занимать квартиру? Так подождите, я думал, что когда дом достраивается, то люди забегают, и кто эту квартиру занял, тот там и живет. Ну так почему же ты не занял одну Почему ты занял весь пентхаус 300 квадратов? Потому что я считаю, что я имею право на сикарную жизнь. Сашка, иди домой, а я предупреждал. Что через три часа вы меня будете умолять, чтобы я пишу домой. Итак, иди домой, а? Итак, а если мне тут понравилось, там я не знаю. Что. Итак. Иди домой, прошу тебя. Ну да, ну да. Ну, так что мне за тебя будет? Все. Все, что хочешь. Со стройки можешь забирать все. Только уходи. Да, Так, а, мне надо кирпичи, обои. Все тут у вас и гвозди есть, шурупы. Всякие там... Ты, ну дай ты спрыгни, ну что за люди? Так. Привет. А можна з вами позабавиться? Мене звати Віталік а Вася. Слышь, Віталік, ми устали. Так я не поняв. Мені прораб сказав, що я на цій стройці можуть обрати все, що захочу. А стукатурці у мене ще не було. Так що. Что еще такое? Да, спокойно, спокойно. Я все понимаю. Вот коты это святое. Сейчас. Это вам. Это вам. О! Это. Это вас это. Девчонки, песни. Дом, конечно, хороший построили. Правда, теперь кризис. Работа не скоро будет. Да не переживай. На переезде пультом панду сбила. Будем остраивать заново. Панду? Переезд. Виталик, кто это? Мама, это штукатурщики. О, наконец-то Виталик привел нормальных телочек. Да, девочки, проходим до меня в комнату. А что это к тебе? У тебя там и так нормально. Девочки, нам надо на кухне, значит, на потолке побелить и стенку поштукатурить. <слес> Молодец, Настя. Девочки, пройдемте, пожалуйста. Так, пройдемте. так а подождите, а, я не... Подожди, подожди, только... Виталий, хотел с девочками отдохнуть, а не получилось. <сёстные> не получилось, да? Я так понимаю, ты бы давно не Да. Кто там? Привет, Виталий. Здравствуйте. Вчера ночью... Что, то случилось? Вчера ночью ограбили склад строительных материалов. Я зашел узнать, слышал ты что-нибудь об этом или нет. Но теперь мне все понятно. Так, те стройматериалы не со склада. Я их, честно, украл на стройке за нашим домом. Прораб уже подтвердить. А, ну если настройки, тогда извини. Беспредел. Настройки к стелочкам. Если хочет, чтобы все было нормально, то обязательно надо надевать каску.